может человек постигнуть дела, которые творятся под солнцем. Экклезиаст. Слова Коэлета, царя Соломона, царя над Иерусалимом, которые писал он в старости своей. Сердце веселое, благотворное лекарство, а дух унылый сушит кость, писал царь Соломон в притчах своих, зрелости своей. А в молодости царь Соломон написал, пропел песнь песней. Можно представить, как за несколько лет получилась целая выставка по песне песней. Получилась выставка у художника, не замышлявшего ничего монументального, впервые прочитавшего песню песней в оригинале на иврите и в возрасте 40 с лишним лет. Художника, воспитавшегося в России и прибывшего в Иерусалим с определенным художественным багажом. Почти все его работы по песне песней – это 1978-82 годы. Сейчас наверняка все бы выглядело иначе, но уважим то, что было. Пусть он целует меня поцелуями уст своих, ибо ласки твои лучше вина, хорош запах масел твоих, елей разлитый имя твое, оттого тебя девушки любят. Влеки меня, за тобой побежим. И вот зима прошла, дождь миновал, удалился, цветы показались на земле, время пения настало, и голос горлицы слышен в стране нашей. На смоковнице началось созревание плодов, и виноградные лозы в цвету издают благоухание.
скажи мне, возлюбленной души моей, где пасешь ты, где делаешь привал со стадом твоим в полдень? Зачем мне скитаться под покрывалом возле стад товарищей твоих? Если ты не знаешь, прекраснейшая из женщин, то пойди по следам овец и паси козлят твоих у шатров пастушных. Кормишели, кормишели, лона торти, а гидали шавомши, эй хатире, эй хатарби, эй. Стану же я. И обойду город, и по улицам, и по площадям. Искать буду того, кого любит душа моя. Искала я его, но не нашла. Искала я его, но его не находила я. Звала я его, но он мне не ответил. Повстречали меня стражи, обходящие город, побили. Они меня изранили, сорвали с меня покрывало мое. Стражи стен городских. Замкнутый сад, сестра моя, невеста, источник замкнутый, родник запечатанный. Коснись, ветер северный, и приходи, ветер южный, повей на сад мой. Пусть разольются ароматы его, пусть войдет мой друг в свой сад, и пусть ест его плоды драгоценные. Пришел я в сад мой, сестра моя, невеста. Набрал я мирры с бальзамом моим, отведал я соты мои с медом, пил я вино мое с молоком. Ешьте, друзья, пейте и упивайтесь, любимые. О, пусть он целует меня поцелуями уст своих, ибо ласки твои лучше вина. Да, цвет и цвет Иерусалима. Знаменательно, что как в песне песни, так и во всем Старом Завете нет совсем слов, обозначающих цвет. Вот, казалось бы, художнику кисти, краски в руки,
и восполняй велик призыв, еще острее отзыв, и ответственность очень велика. А у поэтов стоит только вспомнить: в крови горит огонь желания, душа тобой уязвлена, лобзай меня, твои лобзания мне слаще мира и вина, и так далее. Ведь все, кто любит, восхищается и этими стихами, и романсом по их поводу, очень, может быть, и не знает, откуда взялся перефраз Пушкина. Левая рука его у меня под головой, а правой он обнимает меня. Заклинаю я вас, девы Иерушалайма, зачем будите и зачем тревожите вы любовь, пока сама не желает она. Любовь, и реки не зальют ее, если отдаст человек все добро дома своего за любовь, то заклеймят его презрение. Кине оста. Алаф алахло, аницани, нирубарец, эт азамир гия, веколатор нишема беарцену, атена. Ханета пагеа, вегефаним семадар натнуреах куми элах раяти яфати. Возлюбленный мой принадлежит мне, а я ему, пасущему среди лилий. Как дольки граната виски твои из-под фаты твоей. Их 60 цариц, наложниц 80, а девицам числа нет. Но единственная ты, голубка моя, чистая моя, одна она у матери своей, избранная у родительницы своей.